Напрямків виховного процесу взагалі в будь-якій школі, в будь-якому навчальному закладі. І тому я не буду говорити, відкривати комусь Америку, що екологія, екологічний напрямок, екологічне виховання, правоохоронна діяльність це те, чого ми повинні навчати наших дітей. Тому хочеться зараз задати вже слово на представнику благодійного фонду, пану В'ячеславу, який вам більш детально вже розкаже. Що і як буде відбуватися в нашому районі по ваших школах, які зголосилися брати участь у цій акції. І ми потім вам пізніше покажемо ще той куточок, який ми оформили в нашій гімназії, екологічний куточок, який ми ще дооформляємо, але от вам на зразок того, що ви маєте в вашій гімназії, в школі зробити у себе безпосередньо. Ну таким чином долучитися до такої. довольно благородное и э, потребная исполнение. Дорогие коллеги, давайте сначала Мы ну, благодарим Петра Петровича, аплодисменты ему подарили. Когда мы встретились в потенциале, там сидели завучи, именно он один из первых подошел и сказал, что это по-настоящему ему интересно, и он к этому не безразличен. Вот. Поэтому благодаря ему мы сегодня здесь. Вот. Ну, тут не надо, наверное, долго рассказывать, что такое экология. Мы ее не так понимаем. Открываем словарь Ожогова, там написано, что это взаимодействие животных и растительных организмов, которые обитают в определенной среде. А древние греки, наверное, все-таки были мудрее, написав, что экология – это домоведение. Это как человек ведет свое хозяйство дома, другими словами. Они не были знакомы с учением великого Вернадского, который сказал, что человек сегодня стал геологической силой. Вы, вы понимаете? Геологической силой, которая может все буквально на планете поменять. Но прежде всего он уничтожит жизнь самого, свою собственную жизнь. Планета как-то восстановит себя. Человека, как биологического вида, может не стать. И вот наша сегодняшняя встреча, я предлагаю пустить по такому направлению. Сначала мы посмотрим фильм 25 минут. В этом фильме затронуты две проблемы. Первая проблема – это электронный мусор. Это целая катастрофа сегодня на планете. Там будут цифры приведены и тому подобное. Мы понятия не имеем, что с ним сегодня делать. И как мы поступаем, вы это увидите. Батарейка – это маленькая-маленькая частичка от этого электронного мусора. Но на Украине это сегодня большая мина замедленного действия. Чтобы вы знали, а вы учите туда же информацию, запишите себе. Она будет и на стенде, и, кстати, вот тут она будет. Ежедневно, вы можете себе представить, ежедневно на Украине, в Украине, продается 12 тонн батареи. 12 тонн ежедневно. Теперь умножайте на неделю, на месяц, на год, на 10 лет и тому подобное. И если мы сегодня с вами, дорогие учителя, останемся вот к этим цифрам и к этим реалиям равнодушны, грош на всем цена. Благодаря усилиям школ Святошинского района и, э, назову три школы нашего Дарминского района, в прошлом году мы сдали 502 килограмма. Это очень много фирма, которая занимается Sigma Ecology и готовит большой контейнер на отправку во Францию, потому что у нас своих мощностей нет. Есть львовский завод, но он простает, потому что система доставки этих батарей не организована. И она очень там, мягко говоря, примитивная и простая. Вот. И вот эта вот фирма сказала, что наиболее удачными охотниками на батарейки явились мы. 502 килограмма. Если мы сегодня в Дарнинском районе возьмемся за это дело по-серьезному, то мы сможем быть флагманами по Киеву. Я надеюсь, наши там товарищи наверху станет немножко стыдно, потому что средства массовой информации об этом будут говорить, привлекать внимание. В конце концов, это все разбежится по Украине и Бог даст, мы когда-нибудь начнем подтягиваться до европейских стандартов. Потому что Европа сбором батареи использовала начал заниматься как минимум 30 лет тому назад. Вот насколько мы с вами и отстали. И вторая проблема, которая будет поднята в этом фильме, это загрязнение мирового океана. Все вы знаете из курса школы, что не менее 70% кислорода дает нам море. Основная масса... Э белкового стола, который мы потребляем, это тоже нам дает море. И вот мы этого удивительного явления как море, как мировой океан, можем лишиться. Я попрошу включить, выключить свет. Посмотрите, пожалуйста, внимательно, потому что не надо думать, что это где-то далеко. Все это придет, может прийти и к нам, если мы будем равнодушны. А свет вам здесь?